Ну, у нас же там, видите, один, да я открыю, ну а что там, ну я подпишу. Так что им постановку а или, или им договор на самом деле дают? Вот вы увидели постанову, а что у них, что там в квартирах предлагают? Вот я вам рассказывал, я, знаем, как, как, как они Светлана, там на Светлану написала Жук заяву да. на стягнение боргу 57 тысяч. Да, да, да ага. 58. 58. И суд відмовил. И заставил, скасував решение. Скасував решение и заставил обнулить рахунок. Я молодец. Выслушайте. Вы, Выслушайте. А газовики не подавали. Не-не-не, а газовики это ходили на... Нет, не, не подавали, значит... Белодорф у меня нет. Что они не на, на меня могут подать? Ну, цель. это... А сейчас. После того, как был суд еще раз. Смотрите, вы говорите скосовали речи. Я вам сейчас по-другому скажу. Что такое скосование речи? Это суд. Когда человек не может платить, у него формируются долги, как говорится, из последних сил. Формируются долги. Он же живет честно, поэтому у него долги. Вышел на большую дорогу, никому не грабил. И помочь ему нет. И вот у него образуются долги. И тогда суд проверяет эти доходы официально. Державные, вот эти копеечные пенсии, вот эти пособия гробовые, поняли, то есть тут, тут на похоронах можно их использовать. Все, проверяет и пишет: скасувати решение свои собственные. Скосувати. Почему? Потому что здесь. Ничего сделать невозможно. Не ну, да. заставить человека заплатить. У него нет, он может сказать, еле живет, еле выживает. Никак. Поэтому он просто сказал, речь. Но жеки, жеки, когда есть долги, да, они же подают на долги. Ну, да. вот. Суд, если у есть у человека доходы, слушайте внимательно, потому что в это никто не вникает. Есть доходы. То когда Жек обращается в суд, он надеется на то, надеется на то, что человек будет платить. По закону мы сколько должны платить? 15%. 15%? 15 ага. Раньше было 20% при Азаре и при Януковиче. Сейчас 15%. Слушайте внимательно. И получается суд, кроме вот этих 15%, не может вас заплатить больше. И реструктуризировать ваш долг не да, может, потому что ваш долг только 15%. Договор нам покажите, вы ваша... пожалуйста. А это... Что, это вы тем, что вы предлагаете, что входит в вашу услугу обслуживания? Или делаете 100%. реструктуризацию? Это покажите договор, вы... который вы людям предлагаете.

да, они, не, не, они в тупике, а что? когда у людей государственные ну, ну, не доходы нет, мало, нет. Ли, тут боятся нечего, а, а, я в суде, а, а, а не доходом. а я боялась. Ну там ссылки я Это я бачила. Державы, Номера, не бачила. Это допомога державы, согласно Конституции 48 статьи, которая гласит пенсии, пособия, другие выплаты, являющиеся единственным... договор так и не показали. Что? Не а, жизни, а и Так а что, они же людям-то дают что-то подписывать? Он говорит, женщина, вышла и... нет Не являются доходами. Это Так это не договор. Договор, там написано, что он договор. Нет, там... Проеднание. Проеднание. А до чего? Непонятно Чего? вообще. А, ну, ну не те, ну, кто не вышли сюда на собрание. Он не все, что за бумажку. Нам что? там Не, ну раньше ж был, даже, там, даже там, в 21-м году не продавали. Ну да, у Стосенко я видела там страниц 10, наверное. Ну, да, почитать, да, есть. я да, что типа, ну, в интернете я... Ну вы же, жители, потребуйте у них договор, что они предлагают. Он говорит, я тебе не дам. Ты тут не живешь. Там ходят заявы до приеднания от того договора. А уже, а уже. Гдора, которого никто не знает, и что там какие-то Конечно, там, какие но я говорю, я ее почитаю, говорю, там фумазийки. И там нема наших, допустим, ну, стороны выигрышных. Знаешь, ну, а, а, мы обязаны принять. А а ну, ну все, расходимся, Саша. Напишу что краткое резюме. Я не знаю. Я я говорю, люди должны самоорганизовываться и, и решать, что делать с этим беспределом. Все сказали, тут две женщины, что на шестом микрорайоне. Вот, а, да, да. За что? Тоже знаю, назовут вот эти договора. Ну, так люди, у них цель, за... цель одна у них, конечно, сбить деньги. Люди заплатили так, что... с той ситуации. Говорит, ты не хочешь, ну, я, я договор подписывать не буду, давайте я вам заплачу то есть. а, запла... они, же, они через месяц опять придут, ну, а да, скажут, у тебя нет договора. Ну, то, гривен. Да. И это уже договор на Вы мне объясните еще одно. Вот смотрите, количество... Ну, правильно, людей, так Вы Слушайте, стоп. Количество людей, которые, допустим, вот эту профанацию подписали, условно, приедналось. И часть, которая не, это будет считаться, что весь дом приеднался или как? Ну, если там Я не кажу, я Если там представитель один, голова ОСББ, или председатель, или кто-то, тогда, да, да. тогда один человек за всех решает. Да. Но они все одно должны проводити загальні збори. Загальні збори по любому дают, вопросу. Сборами дають повноваження. Да, конечно. А фактически у них точно такі самі, вони дали и в них дороги, які индивидуальные. Можна индивидуальне, можна подъездом и можна всім будинки. Так, ну, если часть вообще Но не согласится, то... что? Ну, а это надо то... тоже ну, на бумагу ложить. То, да? да? то есть те будут с договорами, эти будут? Да, так, а смысл тогда всего этого? из же того, и платите. А, все, я понял. Будут приходить, и подписали я этим. Да, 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 да. Вот, больше люди, которые занимаются, выиграли господи. Ну, сейчас, да, они, видишь, накосячили. Що доставка газу приїхали, дрізали трубу, да? а потім попроти подає всюди, вони дизайну постарове, що триста гривень з підім. І тоді прийде мастер з'їла, і ви і ви зубете аварійку, а ви можете і буде договор тобі у вас, і то і у вас. Зачем вы их в квартиру да, пустили? У меня нет, один нет, вопрос. Договор, которого еще никто не видел. Есть только постановка. договора, мы а же, не Я понимаю, у вас, грубо говоря, прибор да, неисправный. Есть какой есть да, газ, ну, провитавированный ну, Вам предложили сделать техобслуживание. Вот так, что да. ну. Вы не против его сделать, заказали посту, после грубо говоря. Приезжает за договор. Так, так а что, так а что, что я, а не подавно, ну, я не пойму. <постив> ну я не пойму ваше настроение. Конечно. А хорошо, кайтичка <постив> будет, ну до свидания. Так а может там и нема, откуда их не, нужно? Ну вам же, если газонализатор показал, что нема, смысла нема. А я понимаю. Ну не платите 300 гривен и живите свою плиту. Ну что я могу сейчас сказать? А что, заставлять за руку? Еще 20 лет проживет. Есть другие ничего, обслуживающие компании, которые сделают это не за 300, а за 150 гривен. Хорошо, договаривайтесь, У меня есть своя компания, да. она вам приведет и вам все сделает. Так мы не не сказал, вот есть, мы есть, есть, я серьезно. Валя, потом как копали. все хочет. Так самое, как на крайней так а вам починили вот это да, все? 300 рублей же мы должна не заплатить не женщина. Да, и я, И что, весь дом будет сидеть без газа? Ну, ну да, действительно, вопрос. Она же, не критичная. На ваши деньги у вас и не такое найдут. Это так ну хотя бы сэкономить деньги. А вообще не надо было пускать в квартиру и все. Потому что это, мошенники. Они у вас найдут утечку, где хотите. Или сами ее сделают, пробьют трубу да, да, да. заточенной дело арматурой. Помним. Да. Помним, было что дело. Менять шланг, не менять шланг. Ну что, Владимировна, я а сегодня шланг да? в сборах. Да, ну, вы на присутствии, а вот сегодня вы присутствуете. Вот, я с я вот, я с не вот не скажите, дало вот вам что-нибудь? Мы уже не знаем, А когда нашли, подождите, секундочку, а можно нас раз спросить, раз когда раз нашли раз утечку, раз у вас, у вас, у вас, у вас, у вас еще у кого-то. У вас газ у вас раз для раз людей раз подключат, раз подключат или нет? Подключат они не проверять сейчас у всех, чтобы им па знать, у кого утечка. А если нет? А ну, ну то есть это не принципиально. Раз деньги раз можно раз потом. Сначала mm -hmm. стулья, потом деньги, это деньги, же, деньги или стулья. Это же есть вот Главное день. Условия оплаты не ну, Нас обслужили. Наши наши руки, и уже будет договор у вас с ними. Если вы один раз заплатите с ними, вот у вас время, уже будет понятно, договор. Что Только утечка, утечка будет, дает основание. Ну, договорные отношения да, у вас да, будут. Как? Ну, да? а Они будут обслуживать. При любом вызове они приезжают, все это устраняют. Ну, договор вам дали, а я его подписывала и начитала. А но ты у, у вас договор? договор. А, а, акт составили, что я у вас утечка? Думала, а, а те, у вас договора не было, ну, а, но читайте. Акт а, об утечке составили. И квитанции дали. А, а квитанции оплатили. оплатили. А, на основании чего оплатили? платили? Где акт? От обнаруженного. Можно там устранять. А до этого еще не дошли. Они должны устранить, составить акт. Правильно. Правильно. Ну, а подождите, акт составляется ну, вот, на, на выполненную акт, работу вот ее обнаружили да. и сразу должны устранить составляется а потом идет оплата света. а у нас сначала оплата обнаружили оплата а потом устранение света я. Понял, сначала так? составляется акт обследования обследования да на да. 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 а предмет да. а, вот, а если она... несколько таких независимых газовиков прислать? Я думаю Что двое, двое... Двое из троих Добрые вообще девочки, ничего не на работу Зачем я... нам всяких... Я, я вам, пример привожу. Я-то привожу. Вот, правильно. Должна быть... Это как раньше это было. Они должны ее обслуживать. Я сейчас, у меня пятый этаж. Идет утечка. Я ее не чувствую, где эта утечка. Если бы она была, реально, он пищит. Я бы его чувствовала, оно в шкафу. А у них, знаете, когда еще пищит? Когда они идут по саду, а там яблоки гниют. Я должна ее Он чувствовать тоже -то пищит. Или пукнул кто-то. Тоже пищит. Я должна ее чувствовать. Или пухну, я -то. я я да. Ой. Ну да, так у меня ж такое же шла, ну кто же знал, что у вас лежит? А я по микрайну отбегала, а шнур ничего. Ну если видно, вот так потрясло, что поменяйте, то спокойно. Я не Кто мне ее поменял? Мы поменяли. Сейчас? Сегодня? Сколько стоит? Я дешевле знаю. Курица. Не заключайте с ними договор. Значит, ты поменяешь? Я не умею. Ну, Но это же, извините, опасно. Ну хай меняет женщина, пусть меняет. Человек умеет делать, пусть Коля меняет. Коля поменяет, копа, придет обязательно. Да, спасибо. Да. Да. Ну да. Все за, все за спасибо. Поменять. А бумажка не стоит 300 гривен, поверьте. Ну скажите, что вот адрес мастера. Ой, Вам контролер? Как можно издеваться Юра, запиши адрес. Запиши адрес. Все, поехали. Напишем резюме, допустим, там да. обнаружили.